Всем привет! Вы на канале Unplay. Сегодня мы продолжаем прохождение Dark Souls Remaster. Ну что ж, поехали! Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, да что ты будешь? Да... А чё, нет? Беги, бунки, скорее! Уху! Фух, а вы не такие сложные ребята. Фух. Ладно, трусы сухие, слава богу. Так. Иха. Что ты там колдуешь? Так. Да. Здрасте. Кого я там вижу? Ай, тьфу ты, блин. С этой стороны, что ли, тебя? А, вот. Давай сюда. Тьфу ты, ёшкин матрёшкин. Да. Да ё-моё. Ладно уж. Ты там один остался? На! Красавчик. Красавчик. Кто там, кто там? Слышите, кто-то бежит. Кто? Кто? Да хоры колдовать, сейчас я к тебе приду. Лесенка наверх. Опачки. Здрасте. Отлично. Эстус. Блин, ничего не дал. Жадный. Эх ты, жадный. Так. Ну. Идите сюда. Ко мне. Нифига он не снимает. Сюда.
Ну, иди сюда. Так. Следующий на прием. Еще. Сюда. Так, еще. Есть. Тут-то следующий есть? А! Ничего у вас тут? Ну? Ах, боже, блин, а. Еще? Ну, спускайся, давай уже. Ну? Сударь, вам руку подать? Блин. Где вы? Ну, да. Так. Та-дам! Где ты? Ну так иди сюда. На тебе. Ах ты ж, блин, ах ты ж. Есть. То есть, кто следующий? Больше ничего нет. Так. Что тут? Нет, давайте сначала здесь исследуем. О, приколюшка. Отлично. Так. Что у нас здесь? А тут у нас лесенка. Лесенка куда? А, наверх. Наверх. Ну, давай. Еще наверх. А тут... ребята, жопа будет сейчас гореть. Ребята, у нас тут всего 2 Иисуса. Нам, наверное, надо идти в другое место пока. Так. Можно и так спуститься. Так. Сейчас пока тогда посмотрим, что здесь у нас. А там... Кто ты? Ой, бежит ко мне. Как же ты по мне соскучился-то, а? Скажи, блин. Блядь, еще и душ-то сколько. Так, кто тут? Ребята. Та-дам! А тут... Кто ты? О! Уже 4 человечности, ничего себе, ребят. Шикуем. Так, а что тут у нас? Ничего. О! Кто тут у нас? О! Still human, are you? Then I am in luck. Could you help me? As you can see, I am stuck without recourse. Давай. Выходи. Ну. Ну и чё? Thank you. Yes, sincerely. I am Knight Lautrec of Karin. I truly appreciate this. And I guarantee a reward. Only later.
Ладно, так уж и Yes, быть. very sorry. Your reward will have to wait. I've just been... В следующий раз, так, в следующий раз, ладно, что теперь? Ой. Ну, так тоже можно. Блин, не хочу я с боссом сейчас драться, не хочу. Так, здесь у нас тупик. Да, нам сюда. Так. Давайте сходим посмотрим, что у нас здесь. Куда это нас путь ведет? Да ну. Ой, тут приколюшка. Ой, еще одна. Прикольно. Привет! О, ключ от подвала. Иди сюда. Идите сюда. Нет, я не пойду к вам. Не. Вас очень много. Здесь мы все открыли. Сейчас, наверное, посмотрим, что у нас с этой стороны. Там то ли пропасть, то ли что. Вот здесь вот. А здесь у нас типа лифта. Да. Не хочу в подземелье. Блин, а что так долго? Вау. Ребята. Вы не поверите, куда мы пришли. Храм огня. Да. Обалдеть. Просто. Да. Здесь мы можем восстановить и пойти потом на босса. Well, what do we have here? You must... Let me guess. Fate of the undead, right? Well, you're not the first. But there's no salvation here. You'd have done better to rot in the undead asylum. But too late now. Well, since you're here, let me help you out. There are, actually, 2 bells of awakening. One's up above in the undead church. The other is far, far below, in the ruins at the base of Blight Town. Ring them both, and something happens. Brilliant, right? Not much to go on, but I have a feeling that won't stop you. So, off you go. It is why you came, isn't it? To this accursed land of the undead? Как смешно. Начинает уже раздражать этот смех, если честно. Чувак! Hello there. Да, привет. Reward. Please, accept it. Конечно, с удовольствием. Ой, I'm медалька. grateful to you for freeing me. Not enough for you? Well,
Let's not be greedy now. Не, давай еще что-нибудь. Я еще хочу. You again. What is it? Our futures are murky. Let's not be too friendly now. Печально. Ладно, не хочешь быть друзьями? Ну и ладно. О! Ребят! Можем использовать эту штуку, которую мы тогда взяли у Черного Рыцаря. Да, давай. Отлично. А, ты же разговаривать не умеешь, точно. Превосходно. Ой, еще ниже. А здесь что? Что тут? Ой-ой-ой. Там темно. Чё за хрень? А? Ребят? Это какой-то лифт. Ой, вы слышали? Крылья? Ну, давай, встали. Опачки. Ой-ой-ой, какие звуки-то нехорошие. Ой, какие звуки нехорошие. Ну, это, похоже, нам пока сюда не надо. Потому что звуки тут... Да ну вас, ребят, я пока сюда не хочу. Что здесь? А, ничего. Я думаю, надо сначала там все закончить, потом идти в эту сторону. Поэтому... Сейчас восстановимся. Я думаю, надо выносливость поднять пока. Блин, еще осталось. Сейчас используем тогда. Где эти осколки? Ой, души. Нет, этого мало. Этого мало. Теперь можно
Силу, наверное. Вот. Теперь меня все устраивает. Так. Ну, поехали наверх. Ай, сейчас эти все восстановятся. Блин, и черные восстановятся, что ли? А, нет, слава богу. Слава богу. Опачки, привет. Ну, иди. Ах ты умный, а. Ах ты умный, а. Допрыгался. Блин, сейчас опять эта толпа. А, нет. Или да? Ой, ребята! Давай, последний. Да? Ты ж последний? Или там еще осталось? Ой, летают как птенчики. Так, нам сюда вроде. Так, наверх. Еще наверх. Так. Ай. Да, давай. Пошли со мной. Ты идешь? Ты... А? О, отлично. О, я тоже хочу потягушечки сделать. Ай, пошли. Горгульи. Ё-моё. Или что, никого? Ой, ребят, нам жопа, нам жопа. Ой, отлично. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Иди сюда. Там. Ах! Ой! Отлично. Класс. Может, мы на их место станем? Юху!
Ё-моё! А, ребят, смотрите, у нас 10 тысяч... Нифига! Обалдеть! Обалдеть! Так, тут ничего. И тут ничего. Блин, 10 тысяч душ. О, лесенка. Так, еще наверх. Еще выше. Еще выше. А, прикольно. Так. Нам еще выше надо. Все выше, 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 выше. Ой. Нам сейчас будет очень громко. Кого мы вызываем? И для чего мы это сделали? И все, получается, сейчас вниз идем. Ну да, сюда теперь. Ребят, а вы знаете... О! Ты кто такой? Greetings. I am Oswald of Careem, the part. No appearance to lack faith. Yet magnanimous are the gods. Cometh out to confess, or to accuse. For indeed all sins might be. Купить предмет. Прикольно. Угу. О! Ну, у нас кольцо есть, а тут камень очищения ослабляет и снимает проклятие. Ну, я думаю, нам надо взять одну. Да. Сообщат о вторжении. Ну, мы по локальной сети не играем, поэтому, наверное, пока не нужен. Давай выучим. Пустошение грехов. Ой, отпущение грехов. В негре... О, как классно! Мы прям ангел. Мы прям мил... Да чё вы все смеетесь, как эти, блин? Как вы, как я не знаю. Так. Теперь нам, я так понимаю, вот сюда нужно? А, мы отсюда пришли. Все понятно. Так. Ну. Ну. Может так пойдешь? О. Отлично.
Ребята, мне что-то не получается спуститься теперь. Так. Мы же еще не садились. Так. Нам теперь можно вниз спускаться. Туда, куда мы не хотели. Ну, точнее, я. Здесь мы уже вроде все выполнили. Ребят, а давайте сходим к тем челобарикам, которых мы убить не могли. Сейчас для начала души потратим. А потом можно сходить попробовать этих челобариков, которые изначально нас выбесили. Которых били-били, не добили, блин. Так, здоровье. И... не хватает. Все, теперь хватает? Еще 200. Еще. Да ё-моё. Ребят, ладно, пойдемте. Что он нам теперь скажет? What a surprise. I didn't expect you to make it. Oh, somebody rang the bell. Wait, was it you? You Да, это never я. give up, do you? I don't know how you do it. Well, don't stop now. Only one more. But it's going to be suicide. Посмотрим еще, кто из нас самоубийца. Пойдемте попробуем. Интересно, что... чё? Кто храпит? Чё за хрень? Кто храпит? Ты храпишь, что ли? Чё за... Итак, начнем. Ах ты! Да подожди ты! Да под... О! Да началось. Мы такие смелые, пошли, значит. Чё? Может, сильными стали? Нифига, блин. Ну, а мы теперь еще и опустошенные. Так. Души мои, душеньки. Вот они мои. А теперь иди сюда, блин. Скотина.
Иди сюда, я здесь. Иди сюда, я здесь. Ты... Ой, блин. А мне больше нету ничего такого. Но я здесь. Ой, побежали оба. Ой, оба побежали. Ой, блин. Ну. Он бежит, бежит, бежит. Бежит, она ж моя любовь на крылышках, а. Ну, я тут. Куда ты пошел? Куда ты назад пошел? Иди сюда. Иди ж, мое солнышко. Есть. Отлично. Где второй? Ах ты, вот где. Ну. Есть. Ну, полегче их теперь бить, полегче. Так, теперь вы. Ну, тут один вроде? Нет, два. Вроде два. О, я наверх. А! Че, опять оба? Опять оба. Ну, где вы? Вижу, там вроде один спрыгнул. Ну. Бежит, бежит мое солнышко. Ну, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. А мы в белом танце кружимся. Есть один. Где там еще один? Где второй? Ты здесь? А, вот ты где. О, ты вообще легко. Тебя... Ой. У тебя легко получилось. Блин, мне казалось, что-нибудь интересное будет. Так. А здесь что у нас? Так. А, ой, ребят. Там что-то есть, там что-то есть. Что? А, еще одна душа. Ну, раз уж так тут полегче пошло, может здесь и продолжим проходить. Потом уже вниз пойдем. Так. Что? Куда? Чего? Еще похоже. И не один.
И не один. Куда вы разбежались? Ну так иди сюда. Я здесь. А ты-то откуда? Блин, мы так не договаривались. Да твою мать, мы так не договаривались. Ой, бежим, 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 бежим наверх, наверх. Да отцепись ты от него. Пошли наверх, наверх, наверх. Бутылочка. А, твою мать, твою мать. Ой, ну... Иди сюда. Куда ты пошел? Куда ты? Есть. Где еще один? А, вот. На. А! Ха-ха-ха-ха. Ха-ха. Да какого фига? Есть. Крылатая копье. Давайте посмотрим, что это за копье. Схуна сломанных мечей, это же вообще 86. Ну, так себе в сравнении с нашими 200. Поэтому. Что у нас дальше? Жопа, да? Как всегда. Еще один. Высоченный. И там еще хрен маленьких. Да? А-а-а! Ну нафиг. Зачем я это? Что-то тишина, никто не идет. Что-то как-то подозрительно тихо. Ау, ребят, я здесь. Так, один меня увидел. Пошел за мной. Давай, давай. Так. Давай, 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 давай. Еще, еще, еще. Есть. Ну... Ой, у нас уже 5000 нет. Пойдем. А, они сейчас восстановятся. Нет, давайте добьем. Возьмем приколюхи и будем заканчивать серию. Иди сюда. И раз, а мы так раз, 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 есть. Так, блин, сейчас эти двое.
Бежит, бежит, бежит. Да, да, бежит. Ну иди сюда. Я тут. Есть. Остался последний. Я надеюсь. Я надеюсь, я надеюсь. Раз, самое такое. А, нифига, нифига. Так нечестно. Двуручный меч. 130. Ну, уже приблизительно. Но все равно слабее, чем наш. О, там еще что-то есть. О, бинокль. Так, а если нам поставить бинокль сюда? Вот. И посмотреть вон туда. Вот. Ну, четкость такая себе. Ничего, у нас тут все, больше ничего нет. А, нет, лестница вниз еще есть. Лестница вниз. Ну что ж, друзья, я предлагаю здесь нам остановиться, поэтому всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, не забывайте прожимать колокольчик, чтобы не пропустить новые видео.